Костерок. Зажигаем. Один раз прогнешься, всю жизнь будешь терпелым, ну чё? Вот так вот бабушка и говорила. Ну там еще пеня. Да. Костерок немножко сегодня. Ладно, сейчас настроим все летие, как программируем самые оптимальные условия. Ой. Стреляет. Интересно, да? Когда стреляют костер, как там это получается, то ли газ, то ли как-то это. Сок, по идее, там в пустотах нагревается, расширяется под воздействием температуры. И разрывает. И разрывает, да, все, и дрова, и вот. Интересно. Сейчас. Мини-взрывы. Чумишь? Заусенец. А, то лучше его ножницами или этим? Все вырвал, наконец-то. Он меня так мозги компостировал несколько. Обычно его этими щипцами. Нельзя с собой. Руками он не с корнем. Я он тоже в поезде дергал что-то какой-то заусенец. А, на вокзале простой. Костерок. Костерок. Он все летний костерок.